изучил и нашел, что есть такой минерал целит, что в переводе из греческого означает кипящий камень. Цел кипит, лит камень, кипящий камень. Значит, просто аналогия, чтобы вы имели в виду. Значит, в 1974 году наши, я, я вообще сам геолог, а вернее геолог, был начальником экспедиции Угростом, это разведка строительных материалов Украине. И вот э, за, те, за 12 лет до Чернобыля Наши ионы в Закарпатье, Закарпатье нашли этот минерал. Ну, нашли, посмотрели, шикарный, сказочный, все, И положили, потому что необходимости в нем особо не было. В 1986 году был Чернобыль. И там пошли большие проблемы, как ликвидировать радиации и так дальше. И, в общем-то, даже за этот карьер вспомнили, его вскрыли моментально, и вот одну, одним из возможностей, так сказать, устранения радиации. Это были, помните, песок сбрасывали, свинец, доломит и целлит. О целлите вы слышите впервые, потому что когда я занялся 10 лет назад целлитом, то об этом в Чернобыле никто ничего не знает. Позже я узнал, я нашел тех людей, которые применяли, и как оказывалось, что всю информацию, он там вынес главную роль устранения радиации, Главную роль он вынес, но о нем никто не знает. То есть КГБ забрала всю информацию и вывез в Москву. То есть насколько это была важная информация. Ну ладно, мы забудем за это дело. Значит, 8 лет назад я занялся целитом плотную. Да, в 1987 году я был начальником боровой партии, и нам на базу привезли целить целую гору камня целиту. Значит, мне директор я сказал, Владимир, положи вот этот камень себе в холодильник, он тебе будет забирать всю, все запахи, все влаги из холодильника. Но ну, тогда да, их действительно не было. Я его положил действительно, положил, в холодильнике сухо и запаха нет. Следующий и так и так дальше. И вот 7 лет назад, 8 лет назад, я занялся социализм уже по необходимости, в поиске инвестора, что это за камень. Я знал, что есть есть город Житомир, где воду через царит уже пьют 16 лет. Ну тогда было где-то 10 лет. То есть это минерал Сарган. Минерал Сарган, который втягивает себя все. Он еще и называет философским камнем. Почему философским? Потому что он как будто бы думает. То есть если надо что-то вытянуть с человека, с воды, с воздуха, с какой-то вещи. Там и много компонентов, полезных и не полезных. Он вытягивает оттуда только полезные вещи. То есть, чем это связано? Ее структурным строением и металлическим составом такой, что он вытягивает только плохие вещи. Если это взять воду, он с воду вытягивает то, что нам не надо. Это нитраты, нитриты, хлориды и так дальше. Значит, если взять, допустим, воздух, он вытягивает только плохие, плохие вещи. Если взять и понимать человеку, он вытягивает него то, что ему не входит, то, что ему врезали для организма. А вот полезные аминокислоты и так дальше, он все оставляет. Это уникальный камень, но так получается, что в нем мало кто знает. Понимаете? И вот что касается воды. Что касается воды, я вам формулу называть не буду, но очень сложная вода. Но что мы при изучении заметили. Значит, как вы знаете, в воде есть железо, есть нитраты, нитриты, хлориды и так дальше, и так дальше, и так дальше. Полезным там в воде это кальций, магний. Ну, еще немножко, всего понемножку микроэлементов. Ну, а это все должно быть в норме. К сожалению, норма нигде не выдержана. И особенно в последние годы, в связи с экологией, в связи с экологией наша вода очень сильно загрязнена. Я вам могу сказать, вы сами без меня знаете, воду с крана пить нельзя, категорически. Во-первых, что там железо, там уже бактерии по трубам текут, там много всяких минералов, там есть тяжелый, там свинец, потому что машины наши ездят, и это свинец попадает, и свинец попадает в воду, и мы это и это, естественно, последствием нашей, сказать, нашей болезни и так дальше. Значит, смотрите, что делает целит из воды? Во-первых, он вытягивает оттуда, если жесткость, вы знаете, какая жесткость, да? когда вода кипит, то накид на стенках. Если вы знаете сейчас всякие системы очистки воды и угольный фильтр и всевозможные импортные фильтры, которые очищают воду, но они очищают воду, имеют энное количество времени запаса картриджа. Но если взять угольный фильтр, то официально, который был, мы давно пользуемся им, он имеет запас где-то официально месяц 36-40 дней. 40 дней. Теперь, чтобы вы знали, что получается фактически. Потом я вам расскажу, как действует целит, в этом убедитесь. Первые 6-7 дней цилид втягивает, то есть э, активенный уровень, уголь, втяет с воды все. Понижает немножко кальция, убирает немножко маранца, немножко магния, убирает нитраты, нитриты, если есть, но ну, по чуть-чуть, понимаете? И через 6 дней он накопляется полностью. Фактически с этого момента идет накопление, всех этих элементов не приводят для человека. И потом идет отдача. Но вы же ее купили, потратили на него деньги. Дальше. Вы знаете, что там написано, что это 36 дней, или там 35, или 40, я не помню, я очень давно брал, пользуется им где-то лет 7-8 лет только им пользуется. Я и забыл, сколько это. И потом он начинает вам отдавать все назад. Вот то, что вы получили, а мы еще хотим продлить, так сказать, еще там 5 дней, еще немножко, еще с него выдать, понимаете? И получается, что мы то, что он нам очистил, потом он нам все дает. Результат, естественно, мы все догадываемся. Что делает целит и как все остальные вещи? Значит, есть фильтра импортные, обратно в сорции и так дальше. Что это такое? Это очень хороший фильтр, который тоже забирает немножко жесткость, немножко все и железо забирает и а так дальше. Но он настолько сильно очищает, что практически воду делает почти дистиллированную. Есть такое выражение Академии Грудницкого, что лучше выпить грязную воду, чем выпить кистелиновую воду. Почему? Потому что грязную воду ваши органы очистят. Ну, чтобы вы знали, вы лучше меня знаете, что человеческие клетки наши имеют положительный заряд и принимают только чистую воду. То есть плохую воду они принять никак не могут. А для того, чтобы приняли чистую воду, у нас получается наша печенка, селезенка, печень и так дальше, все принимает на себя. Вот очищаю все это дело, клеткам даю чистую воду. Но это же ресурс не, не, бесконечный, понимаете, где-то там 40 50 лет у людей начинаются проблемы. И камни пожелудочной, и печень, и почки, и так дальше, и так дальше, и так дальше. Почему я попал, так сказать, связался с вашим госпиталем, меня застала, так сказать, одна, ну не то что горе, моя, моей жены были камни почки. И мы наблюдали здесь, очень хороший у вас специалист, и мы два года наблюдали, раз в полгода делали анализ, но последний раз, когда посмотрели, человек сказал, что надо делать операцию. Естественно, надо так надо, мы ему доверяли, сделали операцию, и в тот день, когда сделали операцию, когда сделали операцию в этот день, это в июне месяце, к вам сюда привезли 60 первых прилетевших сотрудников, первых солдат. И вся реанимация была заполнена, и туда места не было. Значит, естественно, ее положили в палату, чтобы обезбавилось, и организм боролся с этим делом. Я вам еще расскажу о пирамидах. Я едал пирамиду, и пирамида то место, где она болела, понимаете, она положила пирамиду, и боль ушла. Но когда боль распространилась, потому что ушел 25 на 25, дальше 30 на 30, Поэтому боль была площадная, я шел, и я ей предоставил полицелию, я вам покажу. То есть вещь, которая убрала боль и помогла человеку достаточно быстро адаптироваться от этого дела. Ну естественно привозил ей целицую воду. Что делает целицая вода? Она не только забирает плохие вещи, жесткость, нитраты, нитриты, хлориды и так далее активным веществом воды является Это калий натрий т Калий, как вы знаете, это самый сильнейший катион у ложного Посмотрите, какое место занимает. Который очень активно вступает со всеми элементами. Чем реактивнее элемент, он его вступает и связывает его. То есть с радиацией, со стронцем, хлор, он хлор связывает и так дальше. Но его настолько там много, ну, по молекулярным основам, свое то отдали того, чтобы сделать воду лужной. И вот если этот лужный, лужная вода попадает в организм, то этот калий из организма как раз выделяется на ваше желудка и так дальше все кишечника. Все эти вещи, которые, которые вредят вашему организму. Если например, у нас наблюдения есть небольшие, в принципе, в основном узкие свои, то если человек принимал несколько лет эту воду, то что наблюдается? как не нет, что он видит стоит. То есть если человека видит через некоторое время и говорят ему, где вы были в это время, почему вы, так сказать, не составились, то единственное объясняем только это, понимаете? Поэтому э, сейчас мы, ну, в общем, у нас есть свой сайт, на который заходит, в день 30-40 человек. И мы рассылаем все лица, так сказать, во всех Украины. Значит, В основном самое интересное, что у нас есть потребители Киев, центр немножко, Днепропетровск, немножко Харьков, много западной Украины, как ни странно, там у них это месторождение. Восток, к сожалению, об этом, ну, для, для них это почему-то безразлично. И то, только вот недавно волонтеры ехали туда, в районе Дебальцево, и они сказали, что там, в принципе, вода отравленная, и нашим ребятам приходилось даже использовать эту травленную воду на животных, чтобы убедиться, можно пить или нет. И так они дошли до того места, где все-таки вода более-менее не отравленная в церкви. Я им там передал сейчас волонтер целит и они сейчас попробовали, в принципе, я сейчас это забрал на Посмотрите, посмотрите. Вот, вот это Церлить. Значит, это он... Это... Не-не-не, значит, смотрите, Кремний — это, это, это мощный камень да, Кремний. Но здесь, в Церлить, 72% кремния. Сила 2. 72%. Алюминий, алюминий 2D, 13%. То есть э, структура кремния, вот такой э, треугольник, то есть э, таблица такая, треугольник, понимаете? И э, получается, что его связывает алюминий с собой, получаются такие друзы, и в них есть поры. 4 антрома. Четыре антрома, это каждый день вы выпили эту воду, помыли и опять заливаете. Так можно использовать эту, этот именно минерал 15 дней, ну 16, 20, это в зависимости от качества воды. Когда вы 15 дней прошло, или 20, вы его просушиваете, поражаете в духовке, как в бытовых условиях, и опять можете заливать и пить. Опять. Так самое следующая банка. То есть, вот эти 300-400 грамм солита для трех банки, можно менять всю жизнь, но фактически я рекомендую полгода, потому что если его можно достать, зачем бояться все время очищать. То есть за полгода он фактически не утратит никакого своего действия, понимаете? Никакого. И в то же время ваш организм будет постоянно очищаться этой водой, и вы будете постоянно чувствовать, что вы здоровее. Это уже люди, которые делают, это используют. Значит, чистой воды. Потом уже можно пить любую, в принципе, но лучше, если есть такая, конечно, пить на такой воду. Второй уровень очистки, если вы хотите еще лучше воду пить, значит, то у нас получается 5 гривен. Вы за 5 гривен бьете полгода чистую целебную воду. 5 гривен за полгода. А картридж, если месячный, стоит где-то 60-70 гривен. А дорогие картриджи импортные, американские, в год получается замена картриджа, это не считая покупки самого фильтра, где-то полторы тысячи. Пол -3 -3 И то, того, Та вода, вода очищена, чистая, но и не университет на йонами то есть катионами, и эта вода получается менее полезная. В последнее время мне совершенно случайно удалось определить еще одну очень важную качество воды. Я занимаюсь пирамидами, циолитами. Ну, что верит и не верит, но я уже пять лет, у меня. Если, когда я ему дал стакан цирифы воды, биополи уменьшилось на метр. То есть стакан цирифы воды, который вы пьете, тоже усилит ваше биополе брать ради... диаметр на 2 метра. Что это значит, вы сильнее имеете большую иммунную систему для того, чтобы воспринимать все это действительно. Понимаете? Я проверил еще на электробузовых приборах знал я, что в принципе целит защищает геопатогенный зон от электромагнитного излучения. Можете представить, из 24 часов в сутки вы все мы подвергаемся где-то практически 20-24 часа электромагнитного излучения. Это телевизор, холодильник, все, все эти, мобилка постоянно. Вот я вот могу по мобилкам скажу где Так вот, когда я взял вот если взять телевизор и проверить его длина электромагнитного излучения телевизора 3,5 метра. Холодильник, кстати, тоже. И я был у Льва Антоновича, в принципе, мы говорили, вот, конечно, это надо как-то изучать, потому что надо большой опыт это должен быть. Но должно быть на потому что это надо как-то не делать. Когда я напечатал первую статью, есть такая же газета «Здоровье и развитие», знаете, это нет, да? Очень хорошая газета, полезная. То первую статью мы пропустили без всяких. Это было три года назад. Но когда я получил патент в прошлом году по пирамиде и решил показать людям, как она работает и что-то с этого можно иметь, то редактор газеты сказал, Олег вы должны в министерстве получить разрешение на печатание, э, так сказать, диагностику, и потом мы напечатаем. Я говорю, вы хотите, чтобы я пошел к Богатыревой и попросил у нее дать мне разрешение на пирамиду, которая уменьшает где-то в 5 раз потребление таблеток. Понимаете? И так получается, что на это дело я опечатали, так оно и осталось. В Но вот что теперь, что касается воды, смотрите, во-первых, целитая вода очищает полностью всех элементов. Даже в Киеве, э, мы пьем воду из деснянского водокорилища, десны, она идет по трубам. Пока она идет по трубам, там столько всего в этих трубах, вот, пить эту воду практически нельзя. Во-первых, вы знали, даже если вам надо пить воду сразу, То піти надо на саме напису. використовується для садоводів дека. У мене дві дачі. Одна на десні для одиха діфарії. І моя я пашу на Полтавщині. На Полтавщині півтора метра чернозьому кається, що ще надо. Але без целіту останні роки там врожає у цьому році, році. Тобто кром один селіт, розумієте? От в мене внук сміється, до тебе кром один селіт. Але коли болить голова, відбирає піробітку і приклади до весни. Кстати, у кожного з моїх друзів біля комп'ютера цей рік. Тобто пірамідка. Якщо взяти ноутбук обвиновений і взяти на нього, дивіться, рамку, Ось це біловака <рекул 'я> рамка. Це, це, і якщо рамку поставити над комп'ютером, то давайте зараз пронести з вами, як робити віт, як збільшити ваші ви Хто то хоче. <рекул 'я> так <рекул 'я> так à, от, якщо рамку поставити... На комп'ютері, де ноутбук, де, носу, навіть, де зачищений, то та рамка такого Тобто це Зона діяння електромагнітного. Але коли там поставити піраміду, то зона навіть розсічеться. Тобто маленька піраміда захищає оці зони. Перше, чого я взявся за це, я вичитав, що зон піраміда є такий камінший, який десь будь-то нібито чищає. Але якщо поймати шунгів і целід, то шунгів відпочиває. Ця літ цей чорний камінюка, огрне і все. Так от, коли, от, я не знаю, якщо ви тут, може, оце в вашому вікно можуть геопатегенні зони. Це зона, коли знизу піднімається поток геологічний. Це такий шкідливий поток, який, на якому може знаходиться тільки кішка. І там недовго, розумієте? І коли я туди поставив свою церлід, тираміду, поставлю свою целіду, першу тираніду і поставив рамки. То рамки не зішлися, а розійшлися. Тобто, я побачив, що ця літа піаміда перемогла дуже великий сильний поток землі. Тобто для них комп'ютер, ноутбук, всяке електромагнітне злучення, і це запасту вона забирає. Тобто ви в себе можете радити по досьому. А якщо немає піаміди, це дорога штука, то стакан цілітої води це дуже легко і запас. Тобто на кухні. Защита повинна бути, тому що на кухні там і холодильник, і мікроволновка. Комбайне, хтось телевізійний, теж дає, хай це буде винічувано. Ще саме перше, що я використав, коли на цумбиці є спірамідка, то сон подвається. Тобсо становиться більш-менш хорошим. Раніше, знаєте, ця кисниця таке, таке, якщо стоїть пірамістка, все добро Якщо звичайно ночі приснився, щось версилося. І ти 3 часа дочь коснувся, не можеш засунутися. Давай. Бо це буде Кстати, я сам, коли я читав, ну, оце сотрівник. Коли я перший раз читав лекцію водоканальщика, я вам щось перевезнув, було 80 жінок. І лекція моя подала через час, і вирішили коли стіл такий, вони сіли, коли чай, я їм розказував. І в одній жіночке паліла голова. Вона держалася, за голову так далі. У мене є друга своя, вона стояла э, на ісе. Занатором я їй дав, і вона так, що вона поможе. І притулила, і держала, держала і держава, нічого не допомогла. Ну я давайте назад, а друга жіночка, какая? давайте я. І вона о, у мене перестала боліти голова. Тобто я замітив, це касається не тільки жінок, а й чоловік. Якщо у людини, я, кстати, дуже багато замічань таких, якщо у людини, тобто яка, яка вона родилася? Есть женщины, знаете, ласковые, знаете, а есть на группу Ну, скажем так, есть грн. И, и так далее, Так вот, для ласковых женщин и мужчин тоже, для тех, которые воспринимают. Вот я вот все это дело воспринимается моментально. Для тех, кто не верит, знаете, есть такое понятие командирующие. Тоже, то есть, оно потом доходит. Вот, до моей супруги дошло, ну, вот мол, я надеюсь, если человек верит, и надо пить. Но пирамиды, десь сів року на хвост а потім час без она вона не тепер, що касається економіки. Якщо людина, припустим, гіпертонік, є, десь випиває лікарств на 100, 200, 300, 300 карбованців в місяць. Так? Тобто, це робить Десь так. То якщо людина має піраміду, то це і в два, і в три меньше, то есть практично можно не видеть. То есть, это термин, Забирає це все, вона повангіє тих лікарств, яких трохи тільки, і вона економить ваш, так сказати, ваш кошельок. Але тут трудно почитати економію кошелька, тому що коли ви п'яте всякі медицинські препарати, то це вони проходять через печінку, через почки, через камні і так далі, так далі. Все це теаміна. Значить, людина, яка недавно робила всім у речах. Він подивився і сказав, що у вас аналіз 25-літних чоловіка. Тобто людина, яка приймала приймалася спеціалітовий час, тобто, це, оце, діло. Далі, такі, так, кові, то має у це діло. Так, ще все процес У нас такі коміки. Комік це відовий, тут це прошитий, ну, це навичка прошитий це Знаєте, якщо, якщо у людини радиколі болить спина. Болять плечи, болять ноги, колени и так дальше. Дуже багато написано. І Він що це таке Ну Так і так, і так, і так, От спини, моєї супруге, поставкандос і грижі. І собираються йти на тевазі. Його злати Нестор, і з Харкова я її ніколи не бачу, не знаю. В принципі, я йому вислав та з Хацикові, через тиждень мені цікаво, який ж там результат. Я йому позвонив через тиждень і кажу, як стало, все хорошо. А як сопроводити? Все нормально. А як грижі? Грижі не болять, ми направилися, не йдемо, все нормально. Це для мене було відкриття, тому що не знаю, куди там рижі ділись, не ділись. Але болі йшли і є люди, які дійсно рижу болі. Чого рижі входять? Вони впливають не на самі рижі. Вони впливають на нервне окончання так сказати, мишць. І коли мишці не... От куди риші, ви самі знаєте. Коли мишці перекошені і так далі, тоді, виходить, перекошуються, виділяється, виступають риження. Так? Це. Є. Прости імені допомоги, як можете вирішити цю проблему. Так, скільки у вас є зараз, давайте будемо звернутися. Да, Знаєте, дивіться, ви можете записати мій сайт. Записайте. І давайте так просто, щоб не по написати. Це оліт, це оліт. І фамілія шовка-пляс. Шовка-пляс. Коли набираєте ці два слова, відкривається ціла сторінка, не тільки мій сайт. мои, сайт, мои статьи и статьи, статьи в моих статьях. Там тоже было написано.